Всем любителям фруктов большой привет, это Лимон. И сегодня мы играем в игру под названием Метель. Ну, в Steam она называется Метель Horror Escape, но тут не написано. В общем, я начну с первой главы под названием Алан. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я. Однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Ну ты же ходил по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. И стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Ну, как мы понимаем, Метель это игра про маньяков, и оттуда надо выбираться по типу Гренни и всего такого. То, что ты по лесу ходил, и ты говоришь, что нормальный человек не будет в такое время по лесу ходить. Ты сам ходил по лесу. Ну ладно. Кто гавкает? Окнучка. Может, хватит? Эх, маньяк, зачем? Нужно выбираться отсюда. Ну не, ну ты, ну это правильно понял, что правильно выбираться отсюда. Но что я хотел сказать-то? Маньяк, ты тупой, зачем ты нам отмычку оставил? Молоточек. Так. Вроде все на месте. Черт. Как он это слышит? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Как он это слышит, я не знаю. Это было даже тише нашего шага. Ты вообще совсем что ли? Как ты? У тебя странный слух. Чё ты разделся в такой холод? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Да все тут так, входи. Видимо, показалось. Ну естественно, тут ничего нету. Ну, все тут на месте, кроме ключа и отмычки. И этого стеклышка. Ключик. Спасибо за пилку по металлу. Открываем ящик обязательно. Так. Так, ветер северный. 14 декабря. Получается север 1, 5, нет, 5, 6, 2, 1, 5, 6, 2. Если не так, то будет говно. Так, мы все закрыли. 1, 5, 6, 2. 1, 5, 6, 2. Нет. 1, 6, 5, 2. Я все выключил, все нормально. Так почему Алана выделили такую маленькую клетку? Кстати, если что, мы попробуем проходить на еще секретной концовке тут есть. Чё ты раздетый ходишь во время холода? Так, погоди-ка. Уйди. Тут все нормально, уйди. Что-то Уйди, здесь не уйди, так. уйди, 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 уйди. Уйди, уйди, уйди. Видимо, показалось. Молодец. Молодец. 1, 6, 5, 1, 6, 5, 2.
1,652. О, отлично! Так, тут нету. Нету. О, тут рычаг, отлично. Так, тут ничего нету. Ну что там за маска валяется? Очень интересно бы знать. Не упади, пожалуйста, ради бога. Ну неужели тут прям ничего нету? Я очень удивлен. Дверь с электронным замком. Следовало бы закрыть. Закрыть. Всё, отлично. Так, может тут что-нибудь есть? Угу. Тут часть реки. Нужен ломик. Походу. Да что ломиком можно отломать скобы? Да я не знаю. Походу им. Не, ну тут вариантов нет. Тут что-нибудь должно быть. Тут что-то должно быть. Что-то должно где-то быть. Нету. Куда все делось? Где? Надо подготовиться будет. Твою же мать! Закрыть. Все. Заходи ты, собака. Болторез. Отлично. Не хотел бы ты таким. А? Ты что Так, тут? Погоди-ка. Ты на это будешь агриться? Что-то здесь не так. Так не агрись на это, пожалуйста. Видимо, Ты показалось. реально слепой? Ты слепой! Ты слепой. Ну ладно. Болторез. Это мне пригодится. А, тут слить надо. Кислоту. Отвертка. А для чего она нужна? А, я понял. Вот, гвоздодер. А, ты не задвигаешься? Ну ладно. Тогда закроем дверь заранее. Отлично. Монет, зачем ты тут кирку оставил? У меня вопрос к тебе такой. Так, слушай, у меня есть идея по поводу того, чтобы сломать стену. Так, дверной засов берем. Бегаем, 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 бегаем. Дверь закрыть. Так, отлично. Все, отлично, отлично, отлично. Так, пожалуйста, все. Отлично. Мне вот реально сейчас страшно. Что у меня такое? Раз. Какая только анимация убийства. А что ты тут тащишь? Не хотел бы ты раздетым в холод. Ну уйди ты, пожалуйста! Уйди, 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 уйди. Видимо, показалось. Показалось, но тут нету дверного засова, пилки по металлу, кирки и отмычки. Есть рычаг.
извлечь нельзя? А, тут лист, и надо его поднять. До сих пор он реально не может просто включить панель, зайти сюда и увидеть, что тут люк открыт. Ладно. Вроде пока что все на месте. Твою же мать! Какого черта? Давай, быстрее, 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 быстрее. Если я что-то забыл, то я не виноват. Пожалуйста, быстрее. Ну быстрее, ты будешь долго подниматься. Давай, давай, быстрее. Вот я Алан тоже хочу, чтобы он побыстрее поднялся. А ну живо открывай дверь. Давай быстрее, не могу. Быстрее! Пожалуйста, быстрее. Все, я убегаю, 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 убегаю. Все, ты меня не поймаешь, ты меня не поймаешь. Ты меня не поймаешь. Все, я уезжаю. Чё, ага, я уже уехал. Черт возьми! О, зашел, молодец. Я ушел, я убегаю. Я убегаю, все. Ты мне больше не нужен. Сам такой, слышь, обзываться хватит. Это что такое? Это канализация. Что-то слишком странно. Кто тут у нас? Ага, мы то есть нашли жертву, и нам нужно будет помочь ей выбраться. Ну, в общем, вот так вот мы прошли на обычную концовку или на секретную. Ну, в общем, там есть два пути. Пойти к этой двери и выйти просто. Ну, в общем, всем спасибо за просмотр, всем удачи и всем пока-пока. Так, минуточку внимания. Прошу оставлять комментарии, если вы хотите вторую часть игры в Метель. Всем пока.